Всем привет! Открываем водомоторный сезон. Моторчик подготовил, сделал ему ТО, поменял масло, свечи. Сейчас будем заводить после зимнего стояния. И покатаемся. В протоке нельзя, у нас нелистовый запрет. Просто сейчас по Волге здесь покатаемся, погоняем лодочку с семьей, подышим свежим воздухом и вам покажем. Проблема, грешил на свечу, мотор Хайди в том году меня на холостых подчихивал немного. Выяснил, нашел причину, коннектор негерметичный был, подсасывал воздух. Сейчас поставил родной ямаховский, вообще все нормально, чихи пропали. То есть воздух подсасывал. Сейчас хочу это. В общем, катаемся, замечательно, погода супер сегодня. Такая, я бы даже сказал, уже на грани лета, летняя погодка. Заводится вообще четко. И вот чихи пропали. А вот уже на таких он подчихивал. Я на свечу грешил. Стан, ребята, чистенько, приятно. Смотрите, друг у меня всегда здесь отдыхает, рыбачит. Вот на открытие рыбалки тоже сюда приеду, здесь буду ночевать. Хорошее местечко, прям на Волгу, село недалеко. Но он троллингом рыбачит, поэтому ему на Волгу надо. Я-то больше в протоках со спиннингом, а он троллить любит. Так чистенько, приятно, молодцы, порядочек. У него пенечки, он тут рыбу разделывает. Он, по-моему, в этом году уже был, ну, один раз здесь уже. Стравище. И такое вот поляночка под палаточки, да? Здесь можно прям большой толпой отдыхать. Даже в волейбол погонять. Ну, вот это, конечно, вот зря не делают. Вот это надо увозить с собой, забирать. Но, тем не менее, все равно чище. Чем обычно. Круто вообще, ребята. Вот и начался новый сезон. Все начинается сначала. Зашибись, погодка классная. Листва пробивается.
как все-таки приятно пройтись по весенней земле босым, как в детстве. Так, прекрасный лужок. Смотришь на воду, корабль плывет, тихо, спокойно, ветра нет, круто, аж жить хочется. Надо, наверное, на следующие выходные с ночевкой вырваться. Без рыбалки хотя бы хрен с ним. Кайф, вообще просто кайф. Тихо, спокойно, тепло. Запахи, цветения вот эти вот, просто обалденно. Следующие выходные у нас прохладные, наверное, через выходные рванем с ночевочкой. Просто чисто отдохнуть, спиннинг покидать в берег. Завтра, может быть, тоже, если утром проснусь, сгоняю спиннинг, покидаю. На этом все. Спасибо за внимание. Всем пока.